Дальше кого? Ну, верно, верно. Ну, блин, варвары. Просто не нажимают. Вместо кого? Вместо запа Дальше. Вот этого. Кого хочешь? Что ты у меня спрашиваешь? Я ведьму, но это уже лучше. Вместо зеркала, что ли? Вместо варваров. Вместо зеркала. Вместо зеркало. Зеркало. И... Вот это место, место бочки. Бочки. Угу. Вот И это. И вот это. Она хочет легенду, это уже лучше. И вместо кого? Вместо заморозки. Все, да? Да. Такая колода. Давай еще миньончиков поставим. Хорошо. Таких миньончиков вместо сострел, да? Все, у нас вышла вот такая вот колода. Колода. И ничего, что я буду сливать сундуки. Что ну ладно. Пошлите в бой. Да, пойдемте в бой. Ждем. Кстати, это видео я посвящала моей подружке Даше. У нее тоже есть канал обязательно посмотрите и подпишитесь. <кười> <кười> Какая сильная карта. Или просто файбол. Тоже есть. Угу. Нет, они убили нашего дракона. это мы остались. Да, ну, мы, наверное, сходим, потому что это не взяла, а не скелетика. Они хорошие вообще -то. Интересно же все-таки, кто победит из если... них, думаю, он. Ну, хоть принца убили, и он у нас очень мало хп. И вот мы, наверное, поставим тоже дракона. Так, я пока пошла сюда, они а не споткнули. Очень хотелось добираться до да, нашей вышки. Так, Вот а как-то неудобно, что они ну и сейчас поставим легенду от 0-0. Пока что все по уровню. И поставим, наверное, танков мощнейших. Они пара уровня. Эту хитро мои Сюда мы поставим Может, Насколько лучше, давай, давай! Не было, наверное, что-то нанести? Давай, нужно поставить. Ну, пока, мне кажется, все круто идет. Так что... Блин, если у меня ещё шанс делать, будет очень круто. Ну, блин, я проиграю, мне кажется. Играй, Рахуна. Подожди. Можно все делать под контролем. Или я выиграю? Это не такой вопрос. Мы все выиграем? Да, выиграем. Мы выиграли с 261 хп у нас на башне. И мы выиграли. А, огромный сундук, я, Кристина, я тебя обожаю. Кристина мне выбила огромный сундук. И мы открываем еще плюс такой сундук. 342 баблишка, как обычно. Два кристалла. Мощнейшие танки. довольно на колоде. Пушка. 24 пушки, Редко и эпик. О, яд! Доступно! Круто! Ну блин. В бой. А может их потратим? Или что? На этот сундук. Ага, уж... Нет, да, тогда... давай. Нет, не будем тратить, а то рудик не поверит. Да, стой, стой, стой. Вниз, вниз, вниз. Теперь да. Кристина снова нам выбирает колоду. Тучниц. Лучница. Использует. Да подожди. Тучниц использовать вместо кого? Вместо вот этой. Фаербола? Да. Ну блин. Дальше. Теперь скелета. Это Чикарик, да? Чикарик. Вместо кого? Во, вместо вот этой ведьмы. Угу. Еще нам нужен вот этот. М -м -м, только не его. Почему? Самый плохой. Вместо ну, кого? Вместо... Нет, внизу. Да, вот это. Так, теперь нам нужны мощные пули. Вот этого. Хоба? Да. Вместо дракона. Вместо э -э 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 вот этого дракона. Минья. Да. Это миньон. Так, Шу... еще мы выберем скелетов. Скелетики. Неплохо. вместо лучниц. Yeah. Да. Вместо лучниц. Дальше кого-то хочешь. Mm -hmm. Может быть. Пониже. Вот этого скелета. Нет. Так, вот этого скелетика. Яд. Это? Да. Вместо вот этого. Может, мы не будем его брать? Нет, нужно. Так, а ищ... еще мы возьмем яд. Яд мы берем. Яд, он плохой. Вместо М -м этого, да? Да. Все, может, их? Ты... Нет. Все, давай. А мы еще не поменяли вот эту и эту. И вот не эту. надо нам это менять. Надо, надо, надо. Хорошо. Давай вот этого меняем. Да определи, Можно... что ты хочешь вообще. Меняем вот этого, вот этого. На кого? На ее. На ее? Да. Так, а еще нам нужны пушки. Вот да. этот котел. Котел? Вместо яда. яда. Да. Да? А еще, так, смотри. Нам нужен вот это вот дерево. место Вместо mm -hmm. ее. Mm -hmm. Его. Да-да. Все? Mm -hmm. Да. Или может быть еще кого-нибудь? Может быть еще вот эту бочку. место Вместо его. Ну и мне, вот запомните, я, кто на пятой да, арене, копейщики, армия скелетов, печь, ракета, бомбер, пека, хаганский и ярость. Зарядки. они у нас, к сожалению, отнимут три вышки. Сразу. И мы не получаем никакой сундук. То легендарно получили. Ну, этот вообще круто. я я его Они нас сразу пришибли. И мы, к сожалению, не получили никакой сундучка. Угу. Мы, наверное, еще раз идем в бой. Вот этого теперь Чего мы лошадь не взяли? Какую лошадь? Mm. Кто знает, о чем Кристина говорит, ставьте. Пишите в комментариях, что ли. У нас много еще интересных видео. Только не видео. у нас, а у моей подруги. Ставьте лайк, ссылка в описании. Помните, как она снимала Тома? Эту подругу как зовут? Про которую ты говоришь? Гуарик. Да, это я. Еще... Еще... И мы, наверное, поставим сейчас пеку. и печь, наверное. Или пеку дождемся, не знаю. Мы дожидаемся пеку. Угу, дожидаемся пеку. Бочка Вот эта бочка, а это ракета. Ракету бери. Подожди. Он ничего не сделает. Все не холодно, наверное. И я раз что-то не побыстрее буду. Ну блин, куда вы пошли? Ну куда я ракету кинула, блин? быстрей! Хок, я в тебя верю. Давай, сноси вышку. Е, у нас первая корова. Первая. Ну что, мы проиграли? А может, да, мы проиграли. я предсказывала ну, хоть здесь бываю ладно такое короткое видео было но ну, достаточно крутое не знаю, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Я же для вас стараюсь. И всем пока! Пока-пока!